Некий народный депутат Нагорняк Пездолович заявил, что мы отключать вам в садиках и в школах отопление, потому что вот в Японии вообще отопления нету, потому что народ Японии хочет сделать людей закаленными, как сталь. Поэтому они в холоде, в морозе, это нормально. Поэтому давайте в Украине, когда минус 15, мы тоже будем отключать отопление в садике и в школах. Чтобы как вот в Японии. Но при этом, скорее всего, он просто забыл сказать, что платежки по отоплению вам будет все равно приходить. Хули! Смотрим, це приживаємо. Годі завершиться опалювальний сезон. Власне, сьогодні розпочнуться відключення від теплопостачання житлові будинки, а медзаклади, дитячі садочки, школи відключатимуть за індивідуальними заявками керівників. І чесно кажучи, повідомлення щодо завершення опалювального сезону відбулося, я так розумію, вчора. Ну, принаймні, до цього я не зустрічала такої інформації. Якось доволі запізно, як на мене, можливо, повідомили. Але чи не зарано ми завершимо опалювальний сезон? Чи це вимушена міра? Бо як на мене, ну ми бачимо за прогнозами. Погоди найближчі тиждень доволі дава така ну прохолодна погода стоятиме. Виявляється, що в японії в садочках, окрім того, що немає опалення, ще й відкривають навсіші вікна і двері для того, аби максимально загартовувати дітей, і з досвіду японців їхні діти не хворіють. Тому то нам переймати я досвід думаю, японців. Даруйте ну, я, я думаю, що цей досвід непоганий, і будемо загартовуватись. Давайте тогда возьмем, например, Сингапур, там за коррупцию. В Китае расстраивают за коррупцию, за взятки, за госизмену и так далее, за хищение. Давайте брать вот эти вот нарративы нормальных, нормальных государств. Япония, Китай, Сингапур и так далее. Сомали, да. Брать их нарративы и использовать у нас в Украине. Там же это работает. Предлагаю сажать на кол депутатов, которые были замечены в хищении, в коррупции, взятка. Сто процентов взятка. Сразу накал. Полицейский оскорбил водителя. Не дай бог, расчехлил свое стволе, то что-то сделал не так, нарушил закон, взял взятку. То же самое, дал взятку, нет, взял, взял в рот. Сразу же казнь посредством бамбука прорастания через задний проход. Ты был взят за жопу за пустификацию. Гильотина. Какой-то прокурор незаконно сделал себе инвалидность. Да будет так сделать из него настоящего инвалида. Ну, хули, что на бумаге, что и по факту. Как вы считаете? Судья отмазал какого-то другого судью, прокурора, депутата, полицейского, тЦКшника. Все. Инъекция. Изъяда пердежа Даниля Тоша.